Сегодня придется, приходится сказать пару слов перед такой аудиторией. Я действительно никогда не выступал перед такой аудиторией, сколько живу, и тем более такая тема. Но я не буду вас долго утомлять, потому что я думаю, вас праздники и так немножко утомили. Вот. Тем более, если учитывать, что вторые сутки я не сплю, потому что эту ночь тоже я не спал, работал. Итак, я полностью поддерживаю, конечно, всех вас и Федора Петровича. Я категорически, конечно, против этой гендерной идеологии. Мне приходится часто встречаться с молодежью разных направлений. И действительно, моя точка зрения, что мы действительно упустили молодежь за последние 20 лет. И во всем виноваты все-таки наши родители. Учителя тут бессильны. Но а на помощь нашим, так сказать, нерадивым родителям приходят немцы, англичане, американцы, французы. Вот недавно Обама на весь мир заявил, что я приветствую еев то, конечно, разразился огромный скандал. Я думаю, что Сенат не утвердит решение Обама. Это, конечно, позор для всего самого нормального, культурного и образованного человечества и духовного человечества. Поэтому, заканчивая свое коротенькое выступление, я, конечно, э, хочу сказать вам, что... Хорошо, что сегодня здесь на площади не очень много людей. Сегодня только начало борьбы с гендерной идеологией. Но самое страшное будет тогда, если эту площадь заполнит тысячи людей, которые будут против этой гендерной идеологии. Это уже будет настоящая беда. Не только для Украины, а для всего мира. Поэтому... Я благодарю вас всех, что вы первые зачинатели этой борьбы с этой идеологией, с этой фальшивой юстицией. Я даже не хочу это слово произносить. Итак, я полностью поддерживаю ваше решение, постановление, которое вы передадите президенту Украины Виктору Януковичу. Доброго здоровья, хорошей души и всегда быть в хорошем настроении. наши...